немножко глажки, думала погладить. Вот, и расскажу вам про свою аллергию. У меня все началось в осенью в 2019 году. Начала кашлять. Кашляю. Кстати, очень хорошее средство от кашля, если вы не знали, это грудной сбор. Это не медицинская консультация. Ну, там, смотрите, чтобы аллергических реакций не было. Ну, в общем, и не про это. Значит, всегда мне, в общем, помогал этот грудной сбор. А этот раз пью его. Уже перешла на корень солодки. Не помогает. Пью уже мукалтин, таблетки от кашля. Такой, знаете, был сухой кашель, который начинался с того, что дискомфорт в горле, и ты кашляешь, и ты не можешь откашляться, и только вот после того, как ты, вот, честно, прям вот до рыгачки, пока не откашляешь, у тебя это не пройдет, пока, вот знаете, пока слюна, она вот откуда-то отсюда не выйдет и не смочит горло. Было очень неприятно, когда ты, знаете, сидишь, работаешь, по телефону разговариваешь, и тут у тебя начинается этот приступ кашля. Причем этот приступ, он не проходил за 10 секунд, знаете, и вроде как и все, да? Так кашляла, что я вся была розовая до головной боли. Началась у меня аллергия на солодку, я там и в таблетках пила эту солодку, и так травами пила, и корень солодки, сироп. Этот супрастин должен тогда был помочь, как бы снять вот эту аллергическую реакцию на солодку и снять тогда и кашель, который возник там вследствие чего-то там. Потом я уже пошла к врачу, она сказала мне сдать на аллергены, на пшеницу, на акацию. Я еще тогда пользовалась гидролатом акации. Я думала, это на него началось. Знаете, обычно бывает у людей на акацию аллергия. На акацию аллергии нет. Думала, наверное, на геркулес. Вот точно. Или на гречку. Что ем, что не ем, все равно кашлю. Очень помогало мне тогда много пить воды. 1,5 литра я выпивала 2 воды. И как-то мне становилось легче. Был такой момент, что я даже перестала кашлять. И думаю, наверное, это нехватка воды. Обезвоживание организма, да? Вроде попила воду, все нормально. Потом опять появилась. Думаю, наверное, на ногти. Точно на ногти. Вот у меня как раз-таки все исходится. Я делаю ногти вечером, я начинаю кашлять, да? И это уже опять началось по новой. Наверное, придется тогда переучиваться делать ресницы или стрижку, раз так. Сглазили, точно сглаз. Продолжалось всю осень, ноябрь, декабрь, январь, вот по переменам успеха. Месяц кашляла, там, месяц не кашляла, да? Эмоционально тяжело. Когда ты разговариваешь с человеком, да, там, с прорабами разговаривал, и тогда ремонт начался. Сидим, он мне там что-то объясняет, там, посметишь, и тут начинается этот приступ. Думаю, покашлю, говорю, да это, наверное, у меня на шпаклевку. Всю весну прокашляла, вечером собираюсь идти к бабушке. Пшикаюсь духами, сидим мы с ней, болтаем, и тут у меня начинается приступ. Не было его долго, не знаю, месяца, может, не было, может, 3 недели, 2, не могу точно, уже не помню, сколько не было. Я такая, стоп. А я тогда купила кому-то Икея, Малим, который серия Малим, он самый такой недорогой, вонючий капец. Он вот прям воняет, вот и долго воняет, этот запах не выветривается мебелью. Я его сзади уже заклеила, там есть открытые зоны, где нет этой обклейки. Эти шапилки, их формальдегидной смолой склеивают, но сейчас более-менее безопасный материал используют, сырье. Или клей этот. Все равно мне эта мысль не давала покоя, и в ту же ночь я так кашляла, это просто пипец. Уже и комод закрыла, все равно кашляла. И на следующий день приходят мастера устанавливать мне шкаф. Я опять пшикаюсь духами, и еще сильнее начинаю кашлять. И тогда у меня все карты сошлись. Начинаю пить воду, очень много начинаю пить воды, полностью ограничиваю каких-либо аэрозолях, каких-то распылителей, да, там таких освежителей воздуха я вообще для туалета вообще не пользуюсь и никому не советую, потому что вы это все вдыхаете, эту химию, и неизвестно, как она отражается на ваш организм. И я отказываюсь полностью, соответственно, применения духов, и у меня все, проходит. Духи это были DP Parfum, у них есть собственная нумерация, там А2, 13, D13. И под этими номерами очень похожи на оригинал запахи. Что купить 30 мл за
1000 рублей с хорошим запахом, и они неплохо держались. И как я потом выяснила, в составе этих DP-парфюм на 3-м месте содержится бензофенон 3. Это такое, можно сказать, даже ядовитое вещество. Если оно попадает, например, в воду, то рыбы погибают. Он может вызывать отек горла, он вызывает жуткие аллергии. Люди, которые работали вот в этой фирме, мне пишут, что у меня там началась экзема, у меня начались жуткие аллергические реакции. Это вещество может влиять на гормональные изменения в организме. Когда у людей просто приступы удушья случаются, не задыхаются от этого. Я себя, больше чем полгода мучила. Теперь я настороженно отношусь ко всем запахам. Пошла же к лору, там какие-то у меня стафилококки обнаружились. Как бы сказали, что организм человека это не полностью стерильная среда, и это как бы нормально, да? Назначили мне там за 700 рублей какие-то мазилки в нос, в горло. Назначали ингаляции делать от аллергии. По кашлю, аллергия, если она же просто так не возникает ни с того ни с сего. Ты жил, а тут у тебя просто так аллергия. То есть где-то присутствует аллерген. Так, ну что, я вот за болтовню уже даже и закончила, да, гладить. Так что пишите свои комментарии, делитесь. Может быть, у вас тоже была какая-то похожая ситуация. Ну, я вам скажу, как бы читайте состав. Я вот повелась на то, что это дешево, очень вкусные запахи, у них очень похожи, большой ассортимент. Они используют такое небезопасное для организма вещество, как бензофенон 3.